6 месяцев прошло с момента запуска моей программы. Программа «Деньги от апостола» заключается в том, что я плачу деньги за информацию. За 6 месяцев я выплатил более 50 миллионов русских рублей. Я плачу на карты банков РФ напрямую, на иностранные карты, на телефоны или же в крипте. Способы изучены, известны, вопросов ни у кого не возникает. Мне нужна информация от военных непосредственно с линии боесоприкосновения, а также от военных, находящихся в тылу, начиная от рядового состава и заканчивая старшими офицерами. Сейчас появилась необходимость в информации от МЧСников, сотрудников аэропортов и сотрудников НПЗ. Приоритетная связь по WhatsApp. WhatsApp не прослушивается. То, что вы получаете себе на телефон смс-ки, что ФСБ все контролирует, это все ложь и чушь. Второй канал связи – Telegram. Потом электронная почта для староверов. Пишите, отвечу всем. Если информация интересна, поговорим голосом. Информация всегда проверяется. Деньги наперед не платятся. Как тебе вообще отношения здесь? Нормально. Ну, вот был же опыт колоний других. Сядь нормально, ну, расслабься. Был же опыт колоний других. Как там, как здесь? Где, в России имеете в виду? Да, в России в том числе. Нормально, в России также работал поваром в столовой. Поваром. Да. Угу. Меня зовут Владимир, представьтесь, фамилия, имя, отчество, дата рождения. Расскажите, как вы вообще попали в Украину? Я находился в ВК-6, город Ишим, Тюменской области, в местах лишения свободы. Отбывал срок. Угу. Приехали с военкомата представители, начали набирать там, что вот, что вы можете пойти служить там, ну, не обязательно воевать там, стрелять и тому подобное, можно по профессии там туда-сюда, что вот полгода отслужите и домой в отпуск, и все, и не будет ни судимости, ничего не будет. Ну, я согласился, поехал, так вот и оказался на Украине. А что вы рассчитывали увидеть в Украине? Я, честно сказать, я ехал сюда работать, ну, поваром, просто, ну, не в саму Украину, там, не говорили, что обязательно на Украину ехать, можно где-то при части остаться, там, и тому подобное. Я думал, что так и будет, а на самом деле не все это не так. Приехал на полигон, дали автомат, иди учись стрелять. Ну, я с полигона. Стоп. Еще раз, как зовут? Иван. Иван. Запоминаю, не всегда запоминаю имена, потому что много людей меняется. Иван. Я понимаю, что вы со мной не сильно хотели говорить. Звонить вам домой не надо. Вы сразу пришли, говорите, я вообще детдомовский, мне нечего рассказать. Ну, я говорю, как есть. Можете чуть-чуть просто четче говорить и чуть-чуть громче говорить. Потому что, ну, совсем как-то плохо слышно. Ну, вот. Приехали. Ничего не бойтесь, не надо бояться. Да я не боюсь, чем мне бояться. Все, хорошо. Все, привезли сюда. Так. На полигон обучаться. Ну, я с полигона убежал. Сразу с полигона убежал? Да, я с полигона убежал. А сколько на полигоне пробыл? Мы приехали туда в октябре, а 3 декабря я оттуда свалил. И следующий вопрос. Где находился полигон? За Лутугино, 10 или 15 километров от Лутугина. От Лутугина? Да. Ага. 10-15 километров. И там обучались? Да, на полигоне. Так. После того, как вы сбежали с полигона, нет, стоп. Если вы детдомовский, да, у вас сколько ходок вообще? Что? Ходок сколько? Вторая. За что? 112 телесная и 111 повлекшая смерть не по осторожности. Угу. Это первый срок сколько лет был? Первый срок мне дали год и 3 месяца. Это по неосторожности? Да. А второй срок это уже... Да, 9 лет. Тяжкие телесные? Да, 9 лет. Повлекшая смерть? Да. Не опасный вы, Иван? Да не, я не опасный, там просто подстава очень-очень большая была. Понял, это бывает тоже. И, ну, собственно, вот такая вот жизнь, да? То есть... Да, ничего хорошего нет. С 8 лет детские дома, приюты, интернаты, и до сих пор зато все не отпускают. Тюрьмы. Я вернулся к тому вопросу, а что рассчитывал увидеть в Украине вообще?
Я ничего тут не хотел увидеть. Я вообще не собирался даже. Я на лжи даже ходил. Я, правду говорил, действительно не врешь. Я, не хотел браться ни за какой автомат, там, ничего. Я думал, что там где-то в части, там, в столовой где-то прогашусь, и все, там, с меня все снимут, и все. Я хотел с чистого листа жить просто. А вы всю жизнь поваром были? Да, поваром работал. Да, у меня профессия повар. А учился официально где-то в ПТУ или Да, технику? ПТУ. Учился, да, учился. Понятно. И с учетом того, что вы сбежали с полигона, я вам верю. Не, правда, учился. Потому что я понимаю, знаю, что это правда, что действительно сбежал с полигона. Дальше, где бегал? В Луганске. Я приехал, у меня деньги были изначально, я приехал там, за подписание контракта 190 пришло тысяч и 100 тысяч губернаторских от области. То изначально у меня эти деньги были, я на эти деньги жил. Это на карте они были? Да, я их снял, потом познакомился там с одним, с луганским, с местным. Он мобилизованный. Он уже полгода в бегах тоже, бегает. Вот мы с ним, давай вдвоем. Так, а где вы гасились? На съемной квартире. Да, снимали как вы за 80, возле Спара, возле магазина. Я подошел, он пиво пьет, здорово. Что военные, что похоже? Он говорит, я же вижу, что ты головой крутишь по сторонам, что, там, военные, не военные. Ага, тертый калач. Да, я вижу сразу, что ты тоже оглядываешься, смотришь, где не военные, не военные. Все, как-то с ним разговорились, снимали за 80 тысяч в месяц. А если военные, то сразу текать? Понятное дело, что особенно в ВП, военная полиция, вот это. Я так. От них, да. Да, прикольная история. И все равно нас на квартире приняли потом. Это получается 14 марта. А я думал, до тепла дождусь и как-нибудь попробую через границу свалить отсюда. А сдал вас кто-то? Да, конечно, мы потому что сидели с ним, выпивали, говорю, как есть, выпивали, дверь тук-тук-тук, я только открыл, сразу же прикладом в голову, бах, все, скрутили, увезли. А вы вдвоем с ним выпивали? Да, вдвоем сидели. А с кем еще там тусовались? Женя его зовут, фамилия, я не знаю. Женя. Не, кроме него, кто с кем еще там тусовались? Не, вдвоем мы находились. А кто же вас сдал? Хозяйка квартиры? Да, я не знаю, там кто знал. Да не хозяйка квартиры, там, скорее всего, соседка. То, что я ему говорил, он музыку все любил громко слушать. Я говорю, ты не слушай громко музыку. Тем более в 8 утра. Наушники надо было ему подойти. Все, и вот. Я-то думал, что до тепла дотерплю, и все, и как-нибудь какими-нибудь окольными путями свалю отсюда. Думаю, приеду в Россию, даже пойду сразу же в прокуратуру, в эту военную. Сдамся, что все, я беглец. Все. Думаю, дадут срок, уже буду сидеть, да и фиг с ним. Пусть что хотят, то и делают. Пусть считают, что там предатель сдался, там, убежал, без разницы. Просто там говорят одно, а тут-то на самом деле вообще другое. У меня еще в лагере там приятель сидел, он мне говорит, дурак, не езди, это обман, все. Я думаю, да ну. В лагере приятель говорил? Да. Вот это приятель. Но да, это все обман. Я говорю, да пойди, что, да, он я тебе, говорю, когда я сюда приехал. Молодец. Я вот это вот увидел, когда я сразу же понял, я и автомат бросил, все, и убежал. И даже когда вот в плен сдаться, я сам сдался. Все. Это сейчас мы еще дойдем. Ты говоришь, автомат бросил. А как отреагировали, когда ты бросил автомат? Ты приходишь на стрельбы, тебе говорят, стреляй. Не, на стрельбу-то там стрелял. А то, что когда вот уже напередок, я когда убежал с полигона. На стрельбах ты стрелял? Стрелю там, стрелять как хочешь. Хочешь стреляй, хочешь не стреляй там. Смотря, зависит от этих, кто учит. Инструкторов. Да. Некоторые, он зашел в лесополку, сел, сидишь, нафиг надо. Ничего. Понял. Так, а сбежал уже перед тем, как должны были на передовую отправлять? Да, мы должны были 17 или 18 декабря, уже ехать на передовую. Я понял, что нафиг мне это надо. Да и послушал просто, которые там остаются, некоторые приезжают, от роты 4 человека осталось, там от полка сколько осталось, там 30 человек. Я говорю, ты что гонишь? Он говорит, в смысле гоню? Я тебе правду говорю, как есть. Я говорю, да не надо что-то делать. И все, вот я встал на ноги оттуда. Нафиг. А тяжело было сбежать? Да нет, конечно. Вечер после проверки просчитали, в 8 вечера обычно построение. Все фамилии там назвали, все сказал здесь, все, и до утра тебя никто не... Там свободное передвижение. Да. Свободное передвижение. Никто... почему ВПшники охраняют, почему? Есть пути. ВПшники, они же не станут плотной цепью. Конечно. Между ними по-любому будет промежутки. Да, конечно, все бегают, и водку покупают, и пьют, и все, и... все бегают. И... Расскажешь историю именно процесса твоего побега с лагеря?
Ну так-то, я, честно сказать, я не хочу вообще ничего рассказывать за эти вот моменты. Просто что я понимаю, что вы Не журналист. хочешь, не рассказывай. Я же ничего не говорю. Мне просто интересно. Прошел, увидел, сел в кустах где-то, подсмотрел, подследил. Нет, Короче, там. такси вызвал, и все. Там, Вот так вот. там, ну, дойти до дороги, ну, если честно, через овраг там, ну, может, километра 1,5-2, все. Короче, ты просто знал, куда идти, куда вызывать такси и где не будет ВСПшника. Ну, этот таксист, он местный там, что ли, я не знаю, честно, местный он не местный. Ну, он подходы пути, он просто, там, пацаны, ну, водку, не водку его покупали, он привозил им там, и все. Понял. Вот я номер взял и позвонил. Он Понял, сказал, ладно, нормальный парень, все, не будем его палить, все. да, понятное дело. Все, если так помогает, хорошо. Вот. Но потом пришли прикладом в голову. Кстати, а о чем вы вот сидели? Вы ж пили там, да, вы же вместе гасились с этим Луганским. О чем разговаривали? О чем беседовали? Какие разговоры у вас были? Ну, я с ним вообще разговаривал, он говорит, я, говорит, честно сказать, я, говорит, сам не знаю, у меня есть квартира своя, а я, говорит, по съемным хатам. Ну, я говорю, а почему? Он говорит, так я сейчас только домой приду на адрес, меня сразу же приедут, ВПшники также заберут отсюда. Вот он и по съемным хатам. Не сильно хотел воевать, да? Тоже нет. Он говорит, так я только на передовой пришел, сразу же ранение выхватил и все. И уехал. Он был на передовой? Ну, так же, наверное, так, я понимаю, по общим разговорам, так же, как и я пришел, привезли на передовую, бросили, все, он ранение получил, я, говорит, даже, ну, стрелять-то не стрелял, короче, все. Так же, как и меня привезли в Богдановку, бросили, все, вперед, надо. Это уже после того, как вас забрали. Ну, да. К какой бригаде вас прикрепили? 200-й. Ну, в мясо, короче, там все. Нет, я имею в виду реальный номер. 200-я. Да, 200-я бригада. Блин, ну я просто о ней уже слышал. Она еще до сих пор существует? Да, еще до сих пор существует. Вот оттуда я, блин, Мясокомбинат чисто, я так да, понимаю. туда все, Реально вот мясокомбинат. туда вот именно, что кто не хочет воевать, бежит, прячется, их отлавливают, и всех туда, в эту 200-ю. А сзади сидят свои же такой же, как и я. Если ты обратно побежал, допустим, ну вот вы, допустим, наступаете на меня, и я не хочу с вами, я обратно побегу, меня своих же застрелят. Отсюда вы застрелите. Ну, у меня Я нет понимаю, что 200-я бригада это не какое-то там фигуральное название, то есть оно имеет реальный смысл. То есть Да. это название всё. полностью соответствует. Да, все, там у тебя сути. задней нету, короче. Ты либо ты вперед идешь, либо А кто отстреливает, если назад пойдешь? свои же. Ну, свои же кто? Ну, они их не говорят, ну, закреп, короче, идет сзади. То есть ты их не видишь, Ты не их не знаешь? видишь, да, и Они всё. просто тебя покладут и все. Все, он там, допустим, раз сказали, там, доложили, вот они обратно идут. Ну, все, Не, ну это логично, что ты не должен их знать, конечно. Зачем? Ты будешь бегать и мстить потом в случае Понятное чего. дело. Ну, вот Да, такие могут дела. застрелить кого-то из близких, например. Вот мы 8 побежали, и все, и я один остался. Стоп. Куда побежали? Ну, лесополку занимать, как будто бы как задача. Так. В Богдановке. Да, ну, уже конец, все, Богдановку взяли, и за Богдановку побежали, короче, в лесополку брать, все, и я вот, как выбежал с Богдановки, там подвал был, я в подвал залез, и все, и я 2 недели там сидел в этом подвале. Все, а потом уже... Автомат с тобой был? Да, автомат со мной был. Я и видел даже, как ваши ходили туда-сюда, там, военные. Я, ну, А что не сдавался? боялся, сидел, я думаю, фиг его, значит, крикну, мне в пуля в лоб прилетит, ну, всякое вот это все в голове, потому что, тем более, в такой ситуации ни разу не был там. Все, потом мне 1,5 воды кинули, я раз эту 1,5 воды взял. Че, говорит? Тебя заметили. Так они 4 дня за мной наблюдали. Они сперва думали, а я как, получается, тут ваши, здесь ваши, и я тут. И я выходил вечером, там колодец рядом, ну, А с питал. остальными твоими, которые с Все, группой? убили. Откуда знаешь? Потому что они валялись, когда меня в плен взяли, вели. Ни хрена себе. 4 дня валялись трупы, получается. Да, больше. Почему я 2 недели я там 2 просидел. недели гасился. Ё. Да там по деревне валяется наших, километры они не собирают. Просто пачками валяются. Ваши пытаются любыми способами забрать там своих 200-х, 300-х. Там даже, Конечно. Там даже 300-й говорят тебе, ползи. Там он без ноги, он не может идти. Ему говорят, выползай, выползешь, поедешь в госпиталь. Ну, это, я так понимаю, эта 200-я бригада, туда просто всех неблагополучных, короче. Да, вот такие, как мы, убегаем, не хотим воевать там. Понятно, ну и к вам уже отношение, соответственно, вообще уже. То есть, если в обычных бригадах там такое отношение, что 300-х не забирают, то вы... Да, это все уже бесполезно.
Выползешь, если то тебя увезут. А так тебя никто не пойдет ни забирать, ни вытаскивать. Поэтому Все понятно. вот такие дела. Короче, наши кинули воды. Что говорят? Ну что, сдавайся. Я говорю, дайте сигаретку, мне сигарету дали, я покурил, все, вылазь, говорит, что? Говорю, как вылазить? Снимай броник, снимай все. На мне даже каски не было. Все, я броник снял, автомат, говорю, вот там в углу, все. Ну все, в лесу пошел спокойно, без всяких этих. Короче, в плен сдался с радостью. Да, честно сказать, да, все. Накормили? Да, покормили, сигарет дали, чай упустили, все, спасибо им. Ну, нормально. Позывные даже помню, весна. Весна? Молодой пацан. Респект. Знаешь, это самое, может быть, подразделение? Только что сказали 200-я бригада и все. Не ваши, наши. Не, Ну ладно, парни все равно смотрят, всем привет. И спасибо большое, что берете в плен. Пополняете обменный фонд. Хотя в твоем случае у меня огромные сомнения, что тебя захотят забрать на обмен. да, посмотрим, что. Я просто хочу для них сказать, в случае чего. Он как был гражданином вашей страны, так и остался. Правильно? Да, понятное дело. То есть вы его забираете, а там с ним разбирайтесь, там, что вы хотите делать. Потому что нам он здесь не нужен, даже с учетом того, что он сдался нормально, все, не принес никакого вреда никому. То есть и отношение к нему, наверное, соответствующее. Ну, вы тут вообще как в санатории, я так смотрю, находитесь. Ну, нормально, что. Природа, Работаем, трудимся, что. работа. Нормально. Да. Хотелось бы все-таки, чтобы домой вы вернулись. Да, уже бы скорее мир, и все, и без всяких этих войнушек, и без всего на свете. А что ты думаешь об этих войнушках? Я вообще не понимаю. Ну, ты с честно, Луганским общался. У вас же вроде Я- как говорят, я- что вы Луганских должны защищать. Вот как вы их защищаете. что честно сказать-то, я не понимаю. За что и что вообще хотят, и я не знаю, короче. Там непонятная вообще вся ситуация. То, что вообще одно говорят там, другое там, всякая фигня. С учетом твоей истории я не буду особо заострять на этом внимание. Я вижу, ты и сам, понимаешь, основное ты и сам понимаешь. Воевать тебе не надо. Да нафиг нам не надо. И таким, как ты, посоветуешь воевать? Нет. Мобилизоваться там. Нет, я вот вообще любого там припавшего, куда военкомат, я скажу, не, развернись, обратно идти лучше. Передумай, Ну, все. нафиг это надо. Все. Вот это вот, в принципе, основное. Все, я благодарю за беседу. Дай, верни мне только микрофон. Возьмите. Спасибо большое. Есть любого следующего зови. Спасибо. До свидания. Место рождения Республика Таджикистан. Неважно. Таджик? Неважно. Так точно. Так. Таджикистан это же отдельная от России страна. Так точно. Это республика. Это республика отдельная. Что вы забыли на войне? Я контракт подписал на год. Потому что был должен, там долги у меня были на 2,5 ляма. 2,5 ляма? Так точно. Где вы такие долги? У меня ипотека была и плюс микрозаймы были. В истории банка у меня все есть. Нет, это я проверять эту информацию не вижу никакого смысла. Я как бы верю. Микрозаймы. Так точно. И ипотека. Микрозаймы и ипотека. 2,5 миллиона – это довольно большие деньги. Ипотека у меня 1,5 где-то, лям 450, а остальные там кредиты, микрозаймы. А какая валюта в Таджикистане? Сомали. Так это в Сомали? Нет, это в России, в городе Казань, я когда брал ипотеку. Вы жили в городе Казань? Так точно, 6-7 лет. Понял, я ж не понимаю. Но гражданство Двойное у меня. И таджикское, и российское. там может быть такое, да? Так точно. Это разрешено? Можно. Понял. Работали в России, чем занимались? Работал на стройке, там, на фирме работал, в разных местах. Обычно по стройке работал. Так. Квартиру снимал там. Квартиру снимали, жена? Жена, имею 2 детей, дочка и сын. Жена россиянка? Нет, наша таджичка. Тоже там работала? В общем, Не, она не работала, на доме сидела, я сам работал, обеспечивал семью.
Короче, вот так вот обеспечивал, что залез чуть-чуть в эти вот. Не чуть-чуть, а нормально залез в кредит. Ну и как ты относишься сейчас к своему решению поехать в Украину и таким образом отбить долг? Ну, я ошибся, честно говоря. Осознал, как говорится. Дай Бог, такого Мы нет. ж вам, таджикам, вроде ничего плохого не сделали, правда? Никак нет. А вы с оружием вот у нас в стране. Ну, я не пытаюсь добиться особого красноречия в данном случае. Просто обратитесь к своим, вот вас там увидят в Ютубе, вот обратитесь вот туда, вот скажите, я туда или туда, я такой-то, такой-то, значит, я нахожусь в украинском плену, я не 200-й, не 300-й, в общем, заберите меня на обмен. Ну, примерно такую речь своими словами. Хорошо. Военнопленный. Проживал в городе Казани, Республика Татарстан, город Казань. Попал в плен 30 апреля 24 года в 10 утра на территории Авдеевские направления. Меня взяли в плен. В данный момент нахожусь в лагере для военнопленных. Неважно. Со мной все хорошо, я жив, здоров. Я номер просто забыл, не могу вспомнить, чтобы до своих родных достучаться. Письмо отправил сколько-то раз. Вот. Хочу, чтобы меня обменяли. По сути, вот так. Все нормально. Нормальное к вам тут отношение? Так точно, все хорошо. Еще в двух словах расскажите, в какой бригаде вы были, в каком подразделении и так далее. Я был в 137-й бригаде, 2-й батальон, 5-я рота, 2-й взвод, 2-е отделение. Какая бригада? 137-я. 137-я. Расскажите в двух словах про тот день, когда вас отправили, вот, когда вы попали в плен. Что это было? Ну, это был 22 апреля. 22 апреля был. Мы поехали на задание до Авдеевки. С Новопетровки до Авдеевки поехали. На КамАЗе. Сколько вас было, на чем вы ехали? 45 человек на КамАЗе. 45 человек на КамАЗе. Куда доехали? Доехали до Авдеевки. И после Авдеевки там переночевали 2 ночи. И оттуда же на Вехах утром и поехали на Очеретино. Очередное. Деревня Очеретино. Так. Оттуда же потом, где рельсные пути, там, ну, где там мост, и начался деревня там Очеретино, через лесополки. На нас была задача, чтобы до точки дойти, там оставаться до точки, и потом нас пришли бы, поменяли бы, и мы бы ушли. Мы там 3 суток В пробыли. лесополосе вы были 3 суток. Да, так точно. Сколько вас было? Тех же 45 человек или... Никак нет. 15 человек там оставался, А остальные куда делись? остальные обратно ушли. 300 там, кто-то 200, кто-то 300. А, там прилетало по вам что-то или как? Так точно. Миномет типа прилетал? Ну, там минометы, там Мины? и кассеты, там Мины кассеты. РПГ работали. Многих там, 200-х сколько было? Наших? Да, Ну, там немного было. В основном 300 были. в основном 300. И они отходили. Так точно. Они Они отходили. отходили. Потом я Осталось 15 человек. осталось 15 человек в лесополке, и мы там 3 суток пробыли. И 30 апреля 24 года в 10 часов утра нас взяли в кольцо. 15 человек. И мы попали в плен. Все живые остались? Так точно. Правила сдачи в плен соблюдали? Так точно. Или пытались стрелять там в кого-то, еще что-то делать? Нет, никак нет. Вот видите, Добровольно. поэтому вы остались живыми. Так точно. Все, заберите его на обмен. Ваш человек заберите на обмен. Так? Так. Дайте мне микрофон. Ждет нашего звонка. Мы с вами побеседуем о том,
как вы сюда попали, если вы не против. Хорошо. Даете добровольное согласие на запись и публикацию нашего интервью? Да. Хорошо. Тогда представьтесь, фамилия, имя, отчество, дата рождения, откуда вы? Уроженец Республики Башкортостан. Башкортостан. Сразу вопрос такой, на засыпку. Что плохого украинцы сделали башкирам? Вы башкир? Татарин. Татарин. Татарам и башкирам что плохого сделали украинцы? Ничего плохого. Ничего плохого. Зачем вы пришли делать нам плохое? Вы смелее отвечайте, как есть. Не надо вот напряженный какой-то сильно. Как есть говорить. Пропаганда работала так, что показывала в другом свете бандеровцы там. Бандеровцы. Ага. Хорошо. Давайте возьмем сразу же крайний вариант. Бандеровцы. Дальше что? Я, допустим, бандеровец. Дальше что? Мне нельзя быть в моей стране бандеровцем? Или еще кем-нибудь? Можно, почему нельзя? Так. Дальше что? По 50? Ой, шучу, конечно, да? Жалко, что не горилка, правда? Да нет. Влупили бы полтос водки? Нет. Не? Не пьющий? Так, Разговор бы сразу бы пошел бы. редко по большим праздникам. Вы мобилизованный или контрактник? Контрактник. Тем более. А если мобилизованный, еще ладно, начинают говорить, меня там насильно мобилизовали. Вы что, знали, что делаете? Знал, что куда еду. И что вы об этом думали? Вот вы знали, куда вы едете. Что вы думали об этом? Как вы себе это представляли? Совсем по-другому. В двух словах, как вы себе это представляли? Здесь только увиделся, что люди также живут мирно, без каких-либо притеснений. До этого же так пропаганда так складывалась, что притесняет обычных мирных. Вам, стало жалко наших обычных мирных людей, да? И вы решили приехать, их всех тут позащищать. Правильно я понимаю? А если бы вам сказали, что в странах Балтии, например, там, или в Польше людей притесняют, бедных, несчастных, вы бы тоже поехали бы? Сейчас бы уже никуда не поехал. Ага. А что такое, что изменилось? Я увидел своими глазами, что совсем по-другому складывается. Еще раз, как зовут вас? Ильшат. Ильшат. Да. Ильшат, давайте честно, ваш мотив ехать на войну? Финансовые. Финансовый мотив. Вот и все. В первую очередь. Вот что мне эти бандеровцы, там не бандеровцы. Финансовый мотив. Если бы вы не были замотивированы финансово, вам бы, наверное, было бы все равно, бандеровцы или не бандеровцы. Правильно я понимаю? Наверное, не поехал бы, если бы не было. Бесплатно бы поехали бы, другими словами спрошу. Наверное, нет. Наверное, нет. А я так думаю, что точно нет. Стоит оно того, вот эта вот поездка? Нет, сейчас уже убедился, что не стоит. Ладно, Ильшат, расскажите тогда просто эту историю, кратко, что как происходило, когда вы выехали, куда выехали, что было там и дальше. 24 апреля выехали на боевое задание в село Авдеевка Донецкой области. Переночевали в Авдеевке. На следующую ночь Это в составе какого подразделения? 137-й отдельной мотострелковой бригады. Угу. В ночь на 26-й выехали
в сторону деревни Очеретино, также Донецкой области. Возле завода высадили, потом пошли пешком по лесополке. В первую ночь также на лесополке переночевали. Не смогли пройти открытое пространство, там обстрелы. На следующий день прошли, переночевали в деревне Очеретино. Пока не смогли пройти открытое пространство, были уже 200-е, 300-е у вас? Были. Много? Были и 200-е, и 300-е. Ну, сколько человек? Ну, 200-х 2 было, 300-х 6-7 человек, наверное, в первый же день, как высадились. Понятно. А сколько всего у вас было там изначально? Ну, выехала полностью рота, человек 60, наверное. 60, и человек 15 это 200-е или 300-е? Или 300-е. 300-е человек 15, а 200-е? 200-х 2 человека было в первый день. А с 300-ми что делали? Ну, кто самостоятельно мог двигаться на точку эвакуации, сами шли. Тяжелых группа эвакуации эвакуировала на носилках. Ну, по крайней мере, одного командира взвода я вот сам видел. Унесли на носилках. Унесли, эвакуировали. 6, да. И в результате у вас осталось сколько по итогу? Ну, в конце нас осталось 15 человек. А остальные либо 200-е, либо 300-е, либо понесли 200-х, 300-х, да? А 200-х эвакуировали? Либо отошли, нет. Нет, оставляли. Оставляли. Понятно. Там 200-х и, наверное, сотни еще оставались, пока шли по лесополке. По лесополке шли, там еще 200-х видели тела. Да, Подождите, это какой месяц был? Апрель. Апрель. Они... Ну, еще прохладно, конечно, но уже начинает теплеть. Они же разлагаются, наверное, там. Да, ну они в бушлатах, в зимней одежде так и лежат. Наши были среди них? Нет. Украинских? Нет. Сколько примерно тел российских вы видели? Ну, много. Что много же, это же растяжимое Ну, понятие. человек Примерно хотя бы. Чтобы 40-50. Человек 40-50. Ну, кто-то скажет, что это немного. Вот. А кто-то скажет, ого, это такое. Примерно понимать картину. 40-50 в бушлатах, которые лежат там уже месяца 3, наверное, к тому времени лежат. Ну, или с глубокой осени, или с зимы. Ну, судя по бушлатам. Да. Понятно. И никто их эвакуировать не пытается даже, да? Представляете, это чьи-то отцы, мужья, сыновья. Конечно. И за что это вот? Ну, тоже пошли, наверное, из-за финансового интереса. Сам удивился, почему не забирают, хотя есть возможность. Я даже не спрашиваю, почему не забирают. Не забирают, потому что вас могла постичь точно та же самая участь, и лежали бы вы точно так само там. Вы не интересны как люди, или даже ваши тела не интересны как тела людей, которых надо похоронить. Вы интересны как... Ну, собственно, это вы сами можете рассказать, чтобы я за вас выводов не делал, как кто вы интересны. Я не об этом. Я о том, что все эти люди, которые там гибнут, это чьи-то сыновья, мужья, отцы. Вот они же тоже, наверное, шли, чтобы денег заработать. Отчасти, наверное, и мобилизованные среди них есть, наверное. Да, или мобилизованные, или денег заработать. Неужели оно того стоило? По себе могу сказать, что, наверное, уже не стоило. Ну, за них не могу сказать. Ну, понятно, нет. Ну, понятно, вы за них не можете сказать, потому что вы не они. Я так чисто навскидку считаю, что пойти в чужую страну и погибнуть, и лежать в лесополосе 3-4 месяца, или 5, или полгода, не знаю сколько. Гнить – это не сильно хорошая участь для человека, если он человек.
Еще неизвестно, когда заберут. Я почти уверен, что не заберут вообще. Но если к этому моменту не забрали, вы представляете, что с этими телами? Да. Вот за последний месяц. Ну, даже просто за май. Дождь, жара, дождь, жара, дождь, жара, холод. Что с этими телами? Животные. Животные, июнь. Дальше, все. Середина июня. Конечно, для ДНК, может, и забирают в конечном итоге, но это не точно, потому что очень много находим и захоронений, где ваши хоронят, и своих в одну яму сбрасывают, и наших в одну яму сбрасывают, и вот такое вот. Это если не, ну, то есть никто не возвращает, там, не берет никакие там эти вот, просто закапывают для того, чтобы избавиться от тела, и все. Так что очень многие своих не найдут. Понятно. Даже останков не найдут. Вот такая война. Но Путин недавно вышел и говорит, нам нужна, значит, Донецкая область, Луганская область, Запорожская и Херсонская. Значит, что вы будете? Вы будете продолжать идти сюда и гибнуть? И нас убивать, и себя убивать? Этого интервью я не слышал, конечно, но Можете мне поверить, я вам не вру. Он так сказал. может после саммита мира как-нибудь А их не было на саммите мира? не было. Нет. России не было. Не пригласили или сами не поехали. С такими требованиями, как Путин выдвигает, его никто никуда приглашать не будет, потому что это терроризм. Потому что это то же самое, что Гитлер когда-то говорил. Тоже его бы никто никуда не пригласил бы. Вторгнуться на чужую землю, на чужую территорию, оккупировать и говорить, нет, нам еще этого мало, мы еще хотим оккупировать. Ну, это, по-моему, как-то с такой позицией навряд ли. Ну, и ему единственное, что ему могут вывести формулу этого мира и потом пригласить и сказать, вот есть такая вот формула, принимаете или не принимаете. В конце концов, как-то должно же завершиться. Так нет, все решается в конце концов. Любая война заканчивается в конце концов. Переговорами. Переговорами, капитуляцией и переговорами. Но это очень редкий такой случай, что воевали, на середине сошлись и сели за стол переговоров. Обычно одна из сторон добивается своего, а потом уже переговоры, потому что иначе ничего не сделаешь. Ну, так Вторая мировая закончилась. Да. Ну, с немцами же не сели за стол переговоров, когда они были в Киеве, правильно? С ними сели за стол переговоров в Берлине уже, правильно? Когда союзники были. Ну, точно так же и здесь, я так думаю. Ну, рассказывайте, как в плен попали, что было еще в тот день. Ну, уже командиров не было, назначили одного старшим, оставили в 3-й лесополке, закрепиться на 3-й лесополке, где попали в окружение. Так. И на вторые сутки вынуждены влезаться. Окружили, разбомбили минометами АГС. Вы в блиндаже были? Нет, лесополки. Ну, там окопы какие-то, вы в окопах сидели или что? Нет, просто лесополк. Просто в лесополке. И что, вас кроют? Да. А вы что делаете? Ну, сначала отходили, откатились, сколько было возможно, а там уже окопы
в окопах тоже уже заняли украинские солдаты. Открытку нельзя было перебежать уже там. Ну все, некуда было деваться, не отойти. Никакого открытого стрелкового боя даже не было. Просто минометами закидали АГС, минометы, птички. Сколько из 25 человек, 11 человек вот, сдались в плен, остальные остались там 200-300, ну 304, что ли, человек Как осталось. это произошло? Как сдались в плен? Как-то предложили сдаться в плен? Да, предложили сдаться. Как это было? Ну, уже видели, что до окопов недалеко, а там и открытые пространства, лесополки уже как бы отошли, предложили сдаться. Подошли близко и голосом предложили сдаться? Ну, там Понял. до окопов. Понял. Ну, в общем, сдались, да? Что вам, ну, как вы вот оцениваете вот ваше отношение к вам здесь? Нормальные? Вы не сидели в тюрьме никогда? Нет. Нет. Понятно тогда. Ладно, давайте попробуем звонить жене вашей. Да, добрый день. Меня зовут Владимир, я журналист из Украины. Ваш муж у нас в плену находится. Вы об этом знали? Да. Только что узнала сегодня. Вы от меня узнали, да, я так понимаю? Да. Угу. Будете с ним разговаривать? Конечно. Вопрос, а вы думали, он где? Ну, просто пропал. Мы же его ищем уже с мая месяца. С мая месяца ищете. Мне не писали еще, не? Не писали? Здравствуйте, я писала, я вам пыталась писать. Я племянница родная его. Угу. Про ваш канал я прострудила все. Знаю ваш канал везде. Но Не-не, почему-то я не смогла там. Мне писать бесполезно. То есть это я всем всегда говорю. Мне писать бесполезно. Вот если он попал, ну, ко мне, то он попал. А так я никого не ищу и так далее. Есть у нас ресурс «Хочу жить» называется. Вот туда вот надо обращаться. Хочу найти, в общем, Хочу у нас... жить? Хочу найти, хочу найти, хочу жить. Это у меня все закреплены ссылки. И в конце видео там QR-коды. Можно просто перейти, посмотреть. Короче говоря, ладно, я передаю вам трубку, общайтесь. Желательно по сути, кратко. И забирайте его из плена как-то. Привет. Ну ладно, успокойтесь. Ты что, ты с тобой все нормально? Нормально, нормально. Все нормально, живой, Здоров? живой, здоровый. Как получилось-то? Ну так получилось. Че, Я говорю, что скоро вытащим обязательно. Вань? Вот ваша, Привет, Ильданчик. вот ваша жена спрашивает, как так получилось. Вот вы не хотите объяснить, рассказать, что вам еще повезло, что так получилось? Оксана. В военкомат съезди, узнай, какой мой статус там. Военнопленный, надо чтобы Мы поставить. вчера обращались к Бирюкову, ездили, к нему мы не попали, но он сказал, что будет без вести пропавший. Ну вот, видео покажите, что я живой, в плену. Пусть дочка возьмет телефон свой, вас запишет с телефона. Снимайте с телефона телефон, что он в плену находится. Покажите там. Здоров, находится в плену. Скажи что-нибудь. Нахожусь в плену. Не надо говорить, где. В Украине вы находитесь в плену. Что вы все пытаетесь точку определить? Лагерь для военнопленных Неважно. называется. Есть сайт лагеря, там все необходимая информация есть там. Там можете найти волонтера.
отправить посылку или, ну, созвониться с волонтерами. Посылки, там никто, вы денежный перевод будете делать, он будет вам тут все закупать, этот волонтер, все понятно. Но они эту информацию найдут, я думаю. Информация на сайте есть там. А так все нормально, не беспокойтесь. Все найдем. Как там родители? Очень переживает, но пришлось сказать, потому что ты с апреля месяца не выходишь на связь. Мне буквально недавно сказали родителям, бабушке, дедушке, потому что в Кигах уже начали тебя хоронить, соболезнования присылать. И пришлось сказать, что ты находишься в плену. Я уже просто, моя первая мысль была, что ты в плену. У меня нет информации, Кигах? что ты в плену. Это город Киев? Это районный центр. Понял. И вот я сказала, бабушке тоже сказала, что он жив, мы его найдем. Я думаю, мои предположения, что он в плену. Хотя у меня подтвержденной информации даже нет, что ты в плену. Но примерно сердце чувствовало, что ты жив. Ладно. И все это время куда только не писали, никаких ответов, куда только не обращались. Вот в военкомат сейчас нужно обратиться с этим видео, что я жив, и чтобы поставили военнопленным статус в список обмена, чтобы там включили. Обязательно все сделаем. Ладно, спасибо, что беспокоитесь. Слава Богу, Господи. Как Ильданчик школу закончил? Бестроек. Молодец. Велосипед ему купили, сейчас будет на работу устраиваться еще. Ага, хорошо. Ильшат, дайте я вопрос один задам. У вас уже сейчас вы уже начнете говорить про свиней, про кур, там как это огород посадили, да, это уже я же говорю, давайте по сути дела. По сути дела, вот послушайте наш разговор с Ильшатом, он мне вот 5 минут назад рассказал в процессе нашего разговора про трупов в посадке, которые вот когда они шли, лежат трупы российских солдат и еще в бушлатах все. То есть они там уже лежат 2-3 месяца, может быть 5 месяцев, и даже никто не забирает. И первый вопрос ваш ему был, как же так получилось? И у меня к вам вопрос, а вы понимаете вообще, что ему еще повезло, что так получилось? Понимаете? И я вам очень благодарна, Мне что не вообще за что. есть. Мне не за что. Я просто с вами разговариваю на самом деле. Его взяли наши бойцы, которые там сохранили ему жизнь, не расстреляли, отправили его в плен. Вот им спасибо, их надо благодарить. Но я не могу понять, что он здесь делал. Вот он такой, он у вас немногословный, он даже с вами не разговаривает толком. Вот что он здесь делал? Вот вы мне можете объяснить? Жизнь такой. Он всю жизнь такой немногословный, всю жизнь. А вот вы можете рассказать, что он здесь делал? Вопрос денег. Денег. Что, вы такие бедные люди, что вы по-другому не могут заработать? Хотите, я покажу, вот в каких условиях, допустим, одна комната в общежитии. Это все с найм. Понимаете, сыну 15 лет, учится военной, в военном лицее Хисматуллина. И как-то надо поднимать все. А здесь жизнь не складывалась никак. Никак. Не знаю, у вас говорят там супердержава какая-то, сверхдержава, такие великие, такие крутые. Это все на словах, все на... Я понял. Просто все люди разные. Да, я понял. Нет хорошей жизни так даже не Да, тут просто такой, знаете, вопрос напрашивается. Вот если вы так живете, может быть, себя надо защищать, а не нас надо защищать. А то у вас вот рассказывают, Ильшат даже рассказывает, что вам там про каких-то бандеровцев вам там рассказывают, еще про что-то рассказывают. Может, вы собой займетесь уже в конце концов, а не нашими бандеровцами. Да, к сожалению, это от нас вообще никак не зависит. Зависит, потому что ваш папа. Зависит, потому что ваш папа здесь. Если бы я просто с вами разговаривал, я бы поверил, что от вас не зависит. Но ваш папа здесь. Вы же могли предостеречь его, чтобы не отправлять сюда, правда? Да. Правда. Хорошо. Если бы вы... это глупый вопрос на самом деле. Если бы вы понимали... А вы не понимали, что происходит? Вы не понимали, что он на войну идет, на настоящую войну?
Не понимали. Идите, говорите что-то, пусть забирают. Мы его готовы хоть завтра вам отдать домой на обмен. Пусть нашего бойца отдают и меняют. Все. Говорите пока-пока. Спасибо, что дали поговорить. Мы тебя обязательно вытащим. Ладно, Гриша. родителям позвоните, что все нормально. Ладно? Тебя не трогают. Нет, нормально. Насчет этого нормально. Данчик пока говорит тебе. Ладно, всем пока. По поводу трогают, не трогают. Смотрите, вы просто наведите для себя справки, да, есть такая организация, например, там Красный Крест или ООН. Так вот, представители этих организаций, они у нас в лагерях для военнопленных постоянно. Постоянно находятся и постоянно все проверяют. Поэтому, да, у нас их не бьют, не трогают и так далее. Ну, хотя бы только поэтому. Только мне рассказали, Что? столько много всего, видео всяких, из-за этого вас спросила просто. Конечно, вам видео будут показывать, чтобы вы в плен не сдавались. Конечно. А если вы в плен не будете сдаваться, вы наших как можно больше убьете и вас убьют. Это, знаете, для вашего Путина это бинго. Идеальный солдат. Ну, так, понимаете? Но это то, что вам там показывают, это просто неправда, это фейк чистой воды. Вот он ваш отец, вот сидит, жив, здоров, все пальцы на месте. Все на месте у вас, я не буду спрашивать про органы, про всякие, все на месте. Все на месте. Все на месте у него, видите, какое дело. Взяли в плен, в боевых условиях, тут в лагере, все нормально, работает, жив, здоров. Он бы вам даже из лагерного телефона позвонил, но почему-то не мог дозвониться, да? Да. Я правильно понимаю? Почему не мог дозвониться? На, говори. Оксана далеко? Я 12 апреля звонил, 12 июня звонил, где-то в 4 часа. Вы не взяли трубку, ни ты, ни Ильдан. Ну, номер, наверное... Может быть, номер не определился там. Не знаю, что там не видела я. Данчик тоже. 2 раза звонил. Ну, дают возможность звонить, буду по возможности буду звонить. Хорошо, звони. Письма не получала? Ну, не мой номер. Письма не получала? Нет. Я 3-4 письма написал еще. Это через Красный Крест письма идут, знаете как? Рассказать вам, как они идут? Они сначала идут в офис в Киеве, потом из офиса в Киеве в офис в Европе, потом из офиса в Европе в офис в Москве. А в офисе в Москве там вообще непонятно, что с ними может, с этими вашими письмами произойти. Понятно. Поэтому эти письма это позапрошлый век уже, понимаете, эти письма. Я других номеров не помню просто. Оксаны знаю. И что-то вы запомнили мой номер. До меня всегда дозвонишься. Попробуй, ну-ка скажи. Не надо говорить, пусть не надо Не говорить, не надо говорить. не- Пришлите мне, я ему дам, пусть запишет. На этот номер... Хорошо, спасибо. Я же специально, я же даже не всех подряд их вызываю. Я же специально вызываю только тех, которые домой еще не дозвонились. Чтобы вы там что-то делали, вытягивали их как-то. Ладно, Хорошо, спасибо. ладно, всем привет. Да. Поэтому про издевательство это вы лучше бы своим там властям задавали, как к нашим пленным там относятся. Потому что к нашим пленным туда у вас в России не ездит ни Красный Крест, ни ООН, никто. Их просто не пускают туда. Вот и все. Вот это вот правда. Все, ладно. До свидания. Спасибо, спасибо, Владимир. До свидания. Спасибо. Ну вот и как вы думаете, вот легко мне вот так вот общаться с вами, зная, что там над нашими пленными у вас в России издеваются? Надеюсь, что не Да, издеваетесь. я не надеюсь, я знаю, что издеваются. Я знаю, что издеваются. И проверить это, никто никого не допускает. То есть возвращаются, был человек 100 килограмм весил, возвращается 50. Одни кости. Ильшат поехал бы еще, если бы знал бы, понимал бы. Но сейчас бы не поехал. Вот сейчас возвращаешься в тот момент, где ты принимаешь решение подписать контракт. Подписал бы контракт?
Сейчас уже однозначно нет. Порекомендуй своим друзьям, знакомым, кого ты там знаешь, кто тебя знает. Ехать им, не ехать им, что им делать? Что вы можете от себя сказать? Здесь жители сами разберутся. Незачем вмешиваться в чужую страну, в чужие проблемы. Сами жители разберутся. А вы со своими разбирайтесь. У вас там тоже есть чем разбираться. Только из вас специально сделали таких нищих. Не все, конечно. Олигархи там у вас, воевать не идут. Дети их не идут воевать. А из вас специально сделали таких нищих, которых можно брать и, заманив сладким рублем, отправлять на мясо, на убой. Только вы, я еще раз говорю, вам повезло. И еще сколько там, 11 с вами было или 10, им тоже повезло. А остальным меньше повезло. А тем, что в лесу вы видели трупы, еще меньше повезло. Про них даже никто не знает, они живы, мертвы. Сколько мне пишут, вон обращаются каждый день. Найдите, найдите, найдите. Как я их найду? В посадку туда пойду их фотографировать или что? Если вы сами этого не делаете. Ваши этого не делают, имеют возможности, не делают. Вы проходили мимо трупов, вы могли бы их банально просто сфотографировать и выкинуть куда-то в группу. Сказать, вот ищите. Кто ищет своего отца, мужа, сына, вот они трупы. Чтобы вы хотя бы знали, что они трупы. Может там хотя бы за компенсацией пойдете обращаться. А так никто ничего не... Вы безразличные люди. Вы безразличные люди. Вы к себе безразличные. Вы не можете к нам относиться по-другому, потому что вы к себе так относитесь. Есть же специальные группы эвакуации. Да, есть. Ага. Просто удивило, почему не забирают, вот в бушлатах лежат еще. Я не думал, что так могут оставить на поле боя. Глаза раскрылись вот в первый же день тогда. Раскрылись. Да, вот я всегда думал, что по возможности всех забирают. Вопрос же не только в том, забирают или не забирают. Вопрос в том еще, зачем это нужно вообще. Да, первостепенный вопрос. Вы же куда приходите, вы где проходите, откройте карту боевых действий. Там ничего живого не остается вообще. Авдеевка, да? Авдеевку вы прошли? Да. Как вам Авдеевка? Понравилось? Вы ее кабами равняли неделю, Неделю равняли. Для того, чтобы оккупировать. Нет Авдеевки, понимаете? Была и нет. Что вам толку с этих руин? Я не могу понять. Что он хочет, ваш этот фюрер? Что он хочет? Хочет захватить руины, ему это принципиально очень. Положить столько людей. Вы идете. Вы просто такие же, как вы, сейчас там где-то в России сидят и тоже подпишу контракт, потому что вот у меня вот тут вот однокомнатная квартира. Или там какая-то у меня проблема, или кредиты, или займы. Так это будет последнее, что ты подпишешь, скорее всего. Не так? Говорите от себя, что хотите, и расход. С большей вероятностью, что так и закончится последний контракт. Повезет мало кому. Коэффициент везучести здесь крайне низок. Да, убедился в этом сам. Половина уже никогда не сможет вернуться из тех, кто с нами шел. Да. Как минимум половина. Хорошо, зовите следующего. Можно говорить все? Ты спрашиваешь, что можно говорить, что нельзя, можно говорить все. То есть про посылку можно про все сказать, да, там или как? Это самое главное, что тебя интересует, посылка. Не, понятно, что как дела, как я что имею в виду думает. рассказ про то, что было, ладно, давай, в общем, что-то будут какие-то вопросы, задавай. Еще раз, меня зовут Владимир, журналист. Сейчас будем звонить брату, брат откликнулся. Спросил, ли вы живой.
Вот. Водичка, если надо. Лично я сижу, ее все время пью. Жарко. Вот. Жарко, да. Ну, что касается брат, ты же Здорово, ты где? не понял, да, что мы ему сказали? Наверное, нет. Не понял, да? Через 20 минут позвоню. Надеюсь, будет на связи. Ну, если он сейчас, я не знаю, он сейчас на вахте, нет? Если будет на вахте, вряд ли. А что за вахта? Ну, на севере, в тайге, там, на месторождениях. Ого. У него, ну, то есть сейчас есть связь, через 2 секунды может не быть уже. Такая вот. Ну, тогда будем ловить его тогда второй. В общем, когда он объявится, тогда я тебя дерну. Потому что так, я же тоже не могу подстроиться. Я ж Так, предупредил. а он будет сейчас, вот, допустим, сейчас не на связи, вечером раз там ответит, и опять же может не на связи. Ну то так мы можем и даже и не созвониться. Да Это вот разве я- что если повезет. Короче. я про это. Даете добровольное согласие на запись и публикацию нашего интервью? Твою, Фамилия, имя, отчество, дата рождения откуда? Занимался борьбой? Нет. Фамилия просто. Фамилия. Так не занимался. Я просто для себя, чтобы понимать, опасный тип или нет. Нет? Хорошо. Какого года рождения? 96-го. Александр. Николай. Николай. 96-й. Ну, молодой. Да сколько лет, типа? 28. 28 лет. Молодой еще. А мог бы уже и все. Да. Мог бы или нет? Или это я придумал? Да не, мог бы. Давно бы еще мог. Когда? Да это еще, как только началось у меня это. Еще. А сколько ты воюешь? Да какое с мая, с 4 мая. 24-го года? Ну, 4 дня всего провел. Я имею в виду так, без войны еще. Да, Не, я про войну. То да, ну, меня на мало войне интересует. я мог за день, там, я не знаю, сколько раз под минометами везде попадал. Мобилизован или контракт? Контракт. Но если бы был еще мобилизован, еще можно было сказать, там насильно позвали, там погнали. Контрактник же, что знал, что делал? Ну, конечно, знал. Да у меня выбор ошибка это невелик был. Почему? Ну, понатворил там дома Белов. Посадить хотели? Ну, конечно. А я вот только освободился в 23-м году. За что сидел? Пьяная езда. Пьяная езда? Короче, ковбой, я понял, такой, да? Ну, типа того, да. Типа залкла и там. Да, все верно. А куда хоть ездил пьяный? Просто аж Да интересно. вот верите, нет, ну... Вот дом, ну, к примеру, я так скажу, вот Да. он дом, вот соседний дом. Ну, Да. дойди пешком, да? Да. Ну, нет, надо ехать. И вот Ну так. так это ж круто подъехать, фа-фа. Конечно, музыка, не музыка, Да, все дела да. там. В соседнюю деревню горцануть, вот, догорцовался. А это Женат? раз, ну, неофициально. Дети есть? Ну, общих нет. Понял. Понял. Вот это как раз сейчас жена в соседней деревне, ты к ней горцевал. Не, жена с Омска, А сам откуда, с какого города? с Новосибирской области. Новосибирская область. А Омск это рядом, да, у вас? Ну, это область соседняя. Ага, соседняя область. Новосибирская. Мгм. Я, к сожалению, скоро уже даже выучу относительно географию вашей страны. Так, ну ладно, хорошо. Подписал контракт. Почему? Чего не посадили? Кто давал такой выбор? Так, ну как то, просто сам подумал. У меня, во-первых, и кредиты. Думаю, сейчас, если меня кредит не на мне. То есть никто не заставлял? Нет, конечно. Просто меня бы сейчас посадили где-то года на 4 бы. Ну, а у меня Я кредит... имею в виду, в суде там у вас такие бывают Не, штуки. у меня до суда... Мне Или- суд назначили, я перед судом это В подписал. полиции там, например, приходит дядя добрый, говорит, можешь не сидеть, можешь пойти к нам служить, воевать. Да не, такого не было. Просто я... Ты сам понял, да? Ты вычислил сам эту формулу, что если ты пойдешь в военкомат, Ну, то тебя не посадят. И очистят тебе биографию. Кто тебе, ну и ты сам это понял, или кто-то подсказал? да не я первый такой. Я это знал. Ну, так, много кто так делает. Вторая армия мира. Да? Понял. Ну,
Короче, подписал контракт. А кредиты у тебя еще были? Много кредитов? Ну, кредит один, но не на мне. Из-за этого у меня еще как бы... Был бы на мне, бы, ладно бы это. А он не на мне. А на ком? На жене. На жене. Ей без кредита как бы и ребенка одевать, и школы, не школы. И зарплата у самой-то там 10 тысяч, а кредит только почти 11 каждый месяц. Слушай, короче, он это объявился на связи. Наверное, давай ему позвоним, а потом уже будем беседовать. Ну, написал хорошо. Двухсотых много видел? О, очень. Может, перезвонит. Ладно, рассказывай это вот тогда про вот эту всю историю. Короче, с кредитами я понял, и с угрозой тюремного срока очередного тоже понятно. Подписал контракт когда? 17 апреля. Апрель. Поехал в учебку. Ну, Куда? сперва в Юргу, потом вот сюда приеду. Слышно, видно? Связь. Да, связь плохая. Меня зовут Владимир, я журналист из Украины. Ваш брат у нас в плену. Говорить с ним будете? Ну, если можно, то да. Разговор под записи для публикации. Передаю трубку. Здорово. Здорово. Что, как дела у тебя? Не очень. Ну, это понятно. А ты где? Живой, здоровый? Ну. Да у Маринки сижу. Ну, да. Че там, нормально? Ну, как тебе сказать? Сам знаешь как. Так а что, никто не звонил, не говорил, да, что я там в плену живой? Сказали, ты погиб. Офигеть. Не сильно смешно. А кто сказал, что погиб? Да у нас деревня что такая. Ну, сослуживец твой сказал, который с тобой был на задании. Ну, не лично он, а его сестра сказала. Тоже второй случай. С прошлым разговаривали. Таня. С прошлым разговаривали то же самое. Уже хоронят. Я там кого-то. пацанам номера Вам давал. бы похоронить кого-то, я так понял, да? Побыстрее. Просто надо будет просто там военкомат, ну, в городе будешь в военкомат зайти и сказать, что, ну, это, что живой, нормально. А то они без вести пропавшим специально Я делают. все понял. Я все понял, Коля. Нет, так, подожди. Да. Ну, Секунду. Есть второй телефон? Кто-то рядом есть? а? Есть второй телефон или кто-то рядом может есть? Запиши его с экрана, понеси в военкомат, покажи. Давайте сейчас. Пусть тебя запишут. Да ему можно это, ну, как сохраняется, когда... Да ты я говоришь. все так все сохраняю, я им даю, чтобы они Я записали. записываю. Говори, Что представь. записывай? Коля, говори. Я записываю. А, ну все, ну вот я живой, нормально все. Да фамилия, имя, отчество. Нахожусь в плену, живой. Когда в плен попал? 8 мая 8 мая. Все. попал в плен. Заберите его на обмен. Все. На обмен, да? Все. Да. Здравствуйте. А можно передать руководству, которое сейчас с вами А, ну, конечно. Я не руководство, а журналист. Алло, журналист, здравствуйте. Да, Владимир меня зовут. Скажите, пожалуйста, что... Владимир, скажите, пожалуйста, обмен. Это нам сначала надо с воинской частью, да, связаться, чтобы обмен сделать. Совершенно верно. Тот, кто его отправлял, тот его пусть и забирает. Ага. Все, мы все Все, сделаем. спасибо, мы все сделаем. Сегодня же начнем. Слушайте, ну, а вы жены его номера не знаете? Мегафон. Нет. Нет, жены номера не знаю. Мегафон, он говорит, Мы какой-то. узнали, я военный. Мы это узнали. И номера телефонов. Просто сейчас у них получается обед. Сейчас они не можем. То есть. Ладно, хорошо, очень плохая связь. Давайте договаривайте и делайте там все возможное. Видео у меня будет на канале, если надо будет, покажете тоже. Фамилия моя Золкин. Постараемся тебя вытащить.
Да, давайте. Постараемся тебя вытащить. Понял? Да, понял. Ну. Ладно, Серег, давай, не могу. Ну, Давай, все будет нормально. это самое. Николай что-то расчувствовался, я смотрю. Вопрос такой к вам на засыпку. Он что вообще здесь делает? В Украине у нас? Хотел свободу. Просто ему светило, по-моему, я точно не знаю. Он нам ничего не рассказывал? Он говорит. Но я просто хотел вас спросить, вы считаете это нормально, вот, ну, когда из вашей страны в нашу страну идут люди, чтобы в тюрьму не сесть, других людей убивать? Это нормально? Мы это не считаем нормально. Мы мирные жители. Понимаете? Я за мир всегда. Просто есть такие люди, которые говорят, или иди туда, или будешь сидеть. Ему никто не говорил, он сам так решил. То ли ты пойдешь туда, у тебя будет свобода. По его по словам Николая, он сам так решил. Ему никто не ставил ультиматумов. Ладно, забирайте его отсюда домой. Давайте. Они меня слышат с задержкой серьезной. Или я их. Шо, Коля? Да сейчас... Не испортилось настроение. А должно быть наоборот. Да я просто по нему вижу, когда про мать спросил, я вижу по нему что-то не то. Ты что-то просто не говорит. А мать болела, что ли? Да у нее давление постоянно. Ну, так, конечно. Новости про тебя ее ни хера не радуют. Ему сказали, Она же понимает, где ты, что ты. Тем более сказали, что я погиб, я что-то не договаривать что-то. А что же они такие пи***асы, что они рассказывают, что погиб? Не знаешь, что погиб, только Да кот, говорит, какой-то мой там, с кем я был. сослуживец. Ну, так сослуживец же не знает, наверняка погиб или в плен попал. Так я вообще я даже не пойму, что за Таня какая-то там даже. Вообще без понятия. Расскажи, как воевал. Да а кого я там воевал-то? Не, ну как, ну что было вообще? Ну, привезли туда к лесополкам, высадили. Все, там уже наши были. Нам надо было просто удерживать позиции. Ну и все, ну, мы их не удержали. Я думаю, кто со мной был, я думаю, что все погибли. Подразделение. 30-я бригада. Сколько было с тобой человек? Выехали мы, что-то 100 с чем-то у нас было. Кого сразу там подорвались, кто как там, кто под минометами, кто как. Ну, не знаю, я думаю, что, мне кажется, что все. Как в плен попал? Ну, я пошел своих искать. А что ты от них далеко так оказался? Получается, мы были на краю лесополки. Нас уже оставалось 7 человек. Мы начали там укрепляться. Ну, командир там, ну, как командир старший из нас, просто более опытный, который. Говорит, давайте здесь окапываемся. И чтобы соседние лесополки нам надо, ну, если будет наступление, как бы более-менее удерживать. Ну, потому что у нас выбора нет. Либо нас зажмут, перестреляют, либо как. Ну и все, ну, мы начали окапываться. Начал артиллерия работать, ну, со стороны Украины, минометы, ну, эти кассеты. И все, ну, пока она работала, я, получается, ближе всех был к краю леса. Ребята отступили. То есть, когда прекратилось, я, ну, думаю, я-то знаю, где кто, как бы, начал окапываться. Я так, ну, прокричал, никто не отвечает, думаю, ну, посмотрю, думаю, может за 200-го, за 300-го оглушило там или как. Все, ну, я по этим местам прохожу, никого нет. Ну, думаю, значит, они, может, ну, отбежали, отползли там как-то. И вот я их пошел искать. И все. Ну, а пошел искать к одному блиндажу подхожу, думаю, может, блиндаж забежали как. Все, я говорю, есть кто? Ну, говорит, есть. Все, я начал заходить и уже увидел ваших военных. Ну, они мне говорят, оружие на пол, я все сразу сложил, не сопротивлялся. А своих каких-то там, ну, 200-х, там, 300-х ты видел? Я, знаете, как бы вам сказать, может, я их и видел, но
как-то мне, может, не до этого было. Ну, представьте, столько народу, такая ситуация, ну, обстановка. Кто-то вниз лицом, кого-то, может, я и... Я это к чему спрашиваю? Я говорю, утверждаете, что остальные, которые были с вами, погибли. Ну, не факт. Не, вы знаете как, я точно знаю, вот мы зашли 23 человека, вышло 7 человек. Так, ну тут понятно, остальные что? Про остальных, ну, допустим, встретил я там другого человека, да, ну, с другой, ну, я знаю, что вот он был там на БТРе, на этом ехали они. Он там, ну, один там остался живой. На одном БТРе сразу все сгорели. Ну, был прилет, и все сгорели, вот так вот. Не сильно весело там, да? Ой, такое веселье. Мне бы, если время сейчас назад вернуть. За что ты начудил последнее? Опять то же самое. Опять езда готова? А у меня только получается... Ты еще не обучаемый. В октябре. Да, знаете как, не то, что я там пьяный ехал. Ну, мы, получается, в лесу дрова заготавливали. Ну, напилили все. Ну, мороз же зимой. Ну, и подсогрев. На 4 мы там выпили 2 бутылки. На 4 зимой. водки? Да. Ну, это ни о чем, понимаете? Ну, конечно. не, ну, за день 250 грамм водки, это, конечно, за день, на протяжении дня же не сразу сели, выпили, а за день. Получается, ну, вот мы где-то часов с 10, еще где-то часов знаете, до 4 вообще-то оно на самом деле не согревает. Да, ну, как бы сказать. Это самообман. Ну, самообман, не самообман, факт то, что типа... А если ты потом будешь замерзать, ты еще быстрее замерзнешь. Кровообращение хуже будет. Ну, вот, ну, вы спросили, ладно, я ладно, вам хорошо. говорю. Бог с Все, ним, и вот все мы напилили, закончили, все, ехали домой. Просто у меня в деревне, где я живу, есть недоброжелатели много. Они позвонили, то есть меня уже ждали, стояли. Понимаю. А что недоброжелателей? Боксируешь, ходишь там по вечерам? Да, почему боксирую? У нас деревня такая, допустим, если... Вот я приехал в деревню, да, я там, ну, как бы приезжаю там раз в полгода, там 2 раза в полгода. Ну, матери помочь там что-то. Ну, так как я работаю на севере, я приезжаю, да, ну, с одним увиделся, там, попили, с другим. У их считают жены, там, родители, что я их спаиваю. Что я их там, наверное, связываю, заливаю насильно или что. И все. Вот из-за этого вот это вот все и начинается. А они напьются, как свиньи, на работу не выходят. Их начинают премиальных лишать, кого выгонят с работы. Всему виной получается я, да. Ага. Вот. Теперь понятно, ну что. Все, и мы вот едем 2 машины. Вот я... Это у вас жесть, знаешь, как в этом фильме, Серебряковым фильм. Видел? Серебряков, хороший такой актер. «Левиафан» называется фильм. Может, видел. Так. «Левиафан» фильм. Вот это вот про то ли Дальний Восток, то ли Север. Короче, в общем, они там рыбой занимаются. Такой маленький поселок, они там рыбой занимаются. И все бухают, короче, друг друга бьют, стреляют. Там, в общем, такой депресняк. Я не смотрел. Может, так мельком, где я видел. И вот мы ехали 2 машины. Вот первую машину пропускают, меня тормозят. Ну, то есть они марку машины знали уже, какую надо тормозить. В тот день в районе у нас все, вот как у меня машины, именно такие машины везде тормозили. То есть конкретно меня искали. Ну, видишь, ты получился такой неубиваемый. Ну, это вот 2-й раз у меня уже с деревни сдали. А сейчас, если тебя с плена вернут на обмен, то тебе это уголовное дело уже забыли? Да. Списали уже тебе? А откуда ты знаешь? Вот есть какой-то единый реестр, где можно посмотреть? Не, потому что, ну, ребята, которые уходили уже, вот вернулись, все, они чистые. То есть уходили, и по сколько они отвоевали? По полгода. По полгода и вернулись. Это когда это было? Когда они повозвращались? Это с полгода назад, наверное. С полгода назад. Так контракт же на год, по-моему, подписывается. А это сейчас на год стало. А когда уходили с тюрем, было на полгода. А большой коэффициент возвращения живыми? Знаете, как бы сказать, кто-то говорит, вот я когда сидел с лагеря, 176 человек уходило, из них 12 всего не вернулось. Некоторые говорят, там с лагеря по 100 человек уходило, там по 12, по 13 человек вернулось. То есть, ну, видать, попадут куда или как там. Кто-то говорит, от командира много чего зависит. Кто как.
Ну, вообще у этих штормов Мы-то очень большая получается, смертность. да, мы штурмовики, то есть мы вот самые первые идем. Кто-то просто на укреплениях стоит. Вот, ну, как-то... Ну да, где-то кому-то могло и фартануть, Да, я не да, спорю, да, да. пролететь кто-то мог. Ну а вообще, как ты считаешь, ну стоит рисковать? Нет, не стоит. Она И этого не стоит. поиграть в рулетку? Вот. Я бы лучше... Вот сейчас бы вернуть, я бы лучше сидел. Сколько ж ты там бы сидел? Бы лет 3-4? Ну, до 5 лет. До 5 лет плюс еще Не, УДО. не меньше 3,5, это точно. Коль, но мне как-то думается, что лучше отсидеть не меньше 3,5, чем сдохнуть. Ну, конечно. Просто, знаете, еще чем меня, ну, чем я двигал меня? Мотивировался, Что, ну, сейчас руководствовался. спишутся, все, я буду чистый человек. Ну, и нормально уже, работу нормально. Что с судимостями сейчас чуть А у тебя ненормальная работа была. Заготовка дров – это ненормальная работа. Да это я чисто вот матери и все. У меня... А, это матери ты дрова заготовила? Да, я приехал, Я матери думал, это у помочь тебя дрова. работа такая была. Нет, нет. Чисто вот матери дрова помочь. Ну, я просто думаю, что, наверное, те люди, которые на заготовке дров, они неплохо должны, по идее, как зарабатывать. Я не знаю. Ну, у нас мужик занимается. Тяжелая работа? Ну, конечно, очень тяжело. Холодно, холодно. А что дровами топят до сих пор? Ну, деревня у нас, ни газа, ничего Что нет. деревня? Ни газа, ничего нет. Так вы же газовая сверхдержава. Вы газом торгуете на весь мир. Не, у нас в деревнях газ есть. Ну, деревни, где там 1000, допустим, населения, 500. А у нас А у нас деревня, там 100 человек. Кто туда газ потянет? 100 человек это... Из этих В 100 Европе есть деревни по 10, по 15 человек населения. И везде газ, и все, и вся цивилизация есть. У нас... В Украине мест нет практически таких, где нет газа вообще. То есть у нас тоже деревни. Маленькие села, маленькие, большие, там, ну, газ есть везде. Да, у нас. А своего газа, ну, у вас добыча, ты же У понимаешь. нас ближайший газ это 12 километров. Вот 12 километров протянуть к нам, ну, максимум 5 человек, если подцепят, и все. Ну, 5 домов. Это максимум. А остальных просто денег не располагают. Ну смотри, какая у вас сверхдержава. Газом торгуете, но в деревнях, там, где меньше 100 человек, газа нет. А если даже подведут, подсхватит 5 человек, 5 домов, да, или как ты говоришь, 5 дворов, да. А у остальных денег нет. Ну что это такое? Вот Так у вас, походу, проблем своих хватает, я смотрю. Очень. Кто-то вот, как бы, вот сюда идут, вот, это не от хорошей жизни сюда идут. Я это знаю. Кто-то чисто из-за денег идет, кто как, потому что, ну... Кто-то чисто из-за денег, это 99% чисто из-за денег. Да, ну, как, вот и я тоже... Ты пошел бы, если бы бесплатно было? Да я в любом случае пошел. Ну ты, да, не 90, извини, не 99% из-за денег, 80% из-за денег, а еще 20%, чтобы либо из тюрьмы выйти, либо чтобы не посадили. Или там, ну, я не знаю, эти проценты могут быть 70 на 30, 50 на 50, это не суть дела. Суть дела, что по идеям, ну, чисто за идею какую-то там, да, ну, или никто не идет, или очень мало кто идет. Потому что если, ну, за идею объясни мне, в чем тогда эта идея? Я не знаю, я вот, что я пошел, я вам сказал. Я понял. Ну, недавно же Путин заявил, что ему нужна Донецкая, Луганская, Херсонская, Запорожская область. Зачем они вам нужны, эти области? Что вам с ними? Я без понятия. Вы же где проходите, там мертвая земля, все, там больше ничего не растет уже. Чего они хотят, чего добиваются вообще, я... Ни ресурсов, ни хрена нет. Одни разбомбленные города. Я вообще не понимаю, зачем. Где ты был, Чему в каком это война? городе был? В Украине, в каких населенных пунктах вы были? А где я был? Сычевка там была, деревня, и то не в самой деревне, рядом были. Там ночью нас привезли. И потом в другую деревню тоже, там рядом она была, мы тоже там не были. По-моему, Пантелеевка или А что за область? О, по-моему, Луганская, вроде как. Ладно. По-моему. Я нет, точно не знаю. Кто в плен брал тебя? А 3 этих ребят было, ну, украинских.
военных. Дали пожрать, покурить, Да, попить. да. Что, ты своими глазами видел каких-то нацистов там? Может, Нет, не видел. натовцев там? Не видел. Ну, хотя, если бы натовцев видел, я не вижу в этом ничего такого. Ну, натовцы и натовцы. Не, я даже не знаю, как они выглядят. Ну, нормальные. Нацисты, как вы? Нормальные Ты ребята. не знаешь, как выглядят нацисты? Каски, рога вот эти вот на касках. Не, таких не видел. Нормальные. Свастики ребята. там. Нет, не видел таких. Это шутка. Ну, то есть, просто тот, кто смотрит российское телевидение, он может эту шутку даже не понять, потому что у вас там на полном серьезе вот это все Я обваливается. ошибкой... Она не то, что не смотрела, ошибкой некогда смотреть-то его В было. плен боялся оставаться? Да, знаете, ну, конечно, когда я вот увидел, на меня автомат наставили, я увидел, что это не русские, не мои. Конечно, мне как-то, страшно, конечно, стало. То ли просто. дело, вот если бы на вас Ильшат, который я прошлый разговаривал, имя Ильшат наставил, вы поняли, что вот это мой русский. Это еще одна ирония такая, вы можете ее и не улавливать, в принципе. Идем дальше. Как так случилось, что они наставили автомат? Вот я вот этот вот момент не понял. Ну, я заходил, я думал, я подошел к блиндажу, крикнул. Я говорю, есть кто? Ну, все, мне, нормально крикнули. Да, есть, заходи. Ну, все, я как-то, там не так вот не шел, расслабился, все, как бы, я иду. Ну понятно. И все, тут только заходи, получается, там наклоняться же надо, вот наклоняюсь, сразу автомат на меня. И тут-то я уже понял. Все ясно. Конечно, страшно было. А ты вообще понимаешь, что тебе еще как бы повезло вообще в этой всей ситуации? Да, это я всем говорю, что мне повезло. Просто могли бы там... Кому всем? лежать. Здесь пленным? С кем общаюсь. Таким всем здесь повезло. Каждый пленный, вот спроси у Нет, него, я каждую не историю, про каждому пленных говорю. повезло. Потому что если здесь один попал в плен, то значит 10 других возле него полегло. Это минимум. Не, это да, я не про пленных говорю, а вот что, допрашивали много где нас Да. там. И вот я везде это говорю, что повезло нам, что мы вот так вот. Ясно, короче говоря. Давай тогда от себя в оконцовке сюжета посоветуй, в общем, другим парням, которых ты знаешь, землякам своим. Посоветуй идти воевать, в общем. Чтоб Нет, я шли. этого советовать не буду. Наоборот, лучше не идите, сидите дома. Не советуешь? Нет, не советую. Чего? Чего я увидел, не стоит оно того. А вот этот эпизод, как вот ты был со своими и раз, и не со своими, как это произошло? Я говорю, когда начал миномет работать, кассеты эти. Все, я думал, может, отступили там, что все. Короче, там такое месиво, что ты даже не понимал, да, кто куда бежит и вообще или что? Да, я не то, что не понимал. Когда начинает миномет кассетами работать, то есть один выстрел, и где он приземляется, снаряд, много-много он разлетается. Да. Все, ты, естественно, прижимаешься там куда-то в окоп, не окоп, и все, и ждешь. А он же не один, он летит и летит, и летит, и летит. Там может 10 снарядов таких прилететь. Представьте, минут 15-20 может просто обстрел идти. И ты просто лежишь. При этом еще птички летают, ты лежишь, не шевелишься, ничего. Ты, короче, встал, твоих вокруг тупо нет. Да. Все, я... Или если, как ты говоришь, есть там трупы, полутрупы, ты даже не понимаешь. а тут как раз еще это время было, уже темняло. Темнело? Я понял, да. Темно становилось. Смеркалось. Смеркалось, да. И все, я уже пошел искать, уже темно было. Я дошел до той точки, можно сказать, уже до края лесополки. И их не увидел. Думаю, может, я их прошел там, не прошел там. Потому что как бы сумерки, темно. Думаю, может, я их уже прошел. И тут как бы окоп, думаю, ладно, что, пересижу. Все нормально все было, короче. Опять, да, птички не птички, думаю, ладно, пересижу. Утром будет, начнется, когда светать, пойду искать. И вот пошел искать. Не нашел. Я же тебе говорю, исход не самый худший. Да. Тоже не самый худший вариант. Ладно, все.